Добрый день. Сегодня 8 августа 2019 год. Вот интересный вот арбуз выращивается в станице Холмской. Здесь у нас, у наших родственников, вот такие красивые божественные арбузы. Экологически чистые, без всякой химии. Очень хорошие. Но я сейчас не об арбузах, а хочу рассказать о том, вот дверцы, которые дверцы находятся на шкафах. Вот, и вот эти вот дверцы, когда их открываешь, закрываешь, они скрипят. Довольно неприятно. И когда долго, постоянно, вот, слышите? Вот, скрип. Вот, они, честно говоря, раздражают и на нервы действуют, когда очень долго. Но есть такой способ простой, от этого легко избавиться. Раньше я вот эти вот пружины, вот они, вот эти вот пружины, я их, вот они, вот эти вот пружинки, сейчас я покажу. Вот эти вот пружины, они вот и скрипят, вот именно вот в этих местах. Вот здесь, вот они вот в этих местах скрипят. И вот чтобы они не скрипели, есть смазочка такая вот. Вот она, смотрите, вот. Силиконовая смазка. Она продается в любом автомобильном магазине. Вот. И вот эта смазочка, мы что делаем? Берем, вот так ее стряхиваем. Стряхнуть перед употреблением. И вот берем салфеточку обыкновенную туалетной бумаги. И вот здесь пшикаем прямо на этот вот. Вот пшикнули раз. Вот пшикнули два на эти. И дверцу, вот когда попрызгали и салфеточкой здесь протерли. И все аккуратненько получилось. Вот мы протираем. Здесь она не дает ни запаха, ничего. И теперь дверь, вот она у нас, не скрипит. Скрип исчез. Вот так, раньше мазал машинным маслом. Но потом через время опять скрипеть. Так что вот используйте вот эту силиконовую смазочку. Причем шкаф любой. Вот где используются вот такие вот зажимчики, вот эти вот. Где используются вот такие зажимы, там есть немножко другой конфигурации. Они часто очень скрипят. И вот чтобы они не скрипели, используя силиконовую смазочку, мы легко избавляемся от неприятного скрипа. И вот мебель, где тоже петли есть. Ну вот, например, я уже везде все посмазывал. Вот дверцу открываем. И вот сюда вот силиконовой смазочкой пшикаем. Вот сюда силиконовой смазочкой мы попшикали. Там, ну, на всех дверцах. И салфеткой туалетной бумагой спокойно протираем. Она ни запаха, ни следов, ничего не остается. Сразу наготове держим салфеточку. Пшик-пшик. И двери абсолютно на несколько лет, а может и больше, хватит вот этой смазочки силиконовой. Она недорогая, так что покупайте. Если хотите, чтобы у вас не скрипело все из вся, не раздражало это дело. Вот так вот на всех дверцах, которые есть, на которые мебель, вы избавитесь от неприятного скрипа. Все, пока.